Информация о жизни неутомимых речных лесорубов. Много ли здесь бобров? Есть ли выдры в реке? Все это мы узнаем с вами уже в следующем эпизоде. Пора возвращаться в воду. Ведь время не ждет, как говаривал старина Джек Лондон. Денис занят распиловкой бревна напополам. Линия пила обозначена краем обрезной доски, закрепленной на саморезах бревна. После первого запила, который получается максимально прямым, доску можно убирать. Теперь с каждым проходом вдоль бревна запил становится все глубже и глубже. На пятый проход снизу появляется макушка полотна пилы. А это значит, что остается совсем немного, и бревно будет распилено на две ровных половины. Вниз пазами пригодились и здесь. Каждую плаху покрываем антисептиком. Три кисти все получается сделать за пару минут. Такая пропитка древесины на некоторое время даст ей защиту от гниения, осадков и насекомых. Доски больше не нужны, ведь они выполнили свое дело, обеспечили временную нижнюю обвязку и дали доступ к торцам бревен на тыльной стороне каркаса. При установке эти плахи наглухо закроют торцы бревен, и делать пазы на них было бы затруднительно. Поэтому мы решили сначала обойтись временным вариантом с досками, а уже потом закрыть торцы большими плахами. Они соединят бревна, уложенные снизу, и дадут жесткости всей конструкции каркаса. Для пущей надежности совсем скоро мы усилим каркас еще двумя бревнами снизу. Тогда нижняя обвязка будет окончательной.